Если инсталляция гроя подтекает, то вот первая часть корневая, это самая маловероятная. Вот здесь стоит резинка. Следующая резинка это вот эта запорная. И в середине, получается, в соединении тоже вот эта резинка, ее нужно проверять. Соответственно, от уровня воды вы можете определить, какая из резинок течет. Например, если вы наполните бачок вот настолько, то, соответственно, поймете, если вдруг перестала течь, то значит проблема вот в этой резинке. Если же вода переливает, то переливает и льется через переливную вот эту горловину, то здесь уже вопрос в мембране. Ее нужно доставать, чистить. Если вдруг чистка не помогает, то тогда замена мембраны.